кем нахрен образ? Мразь, скотину, дура тупая. Сценаристы, вы, блядь, больные? А может, пошел ты? Давайте поговорим о хорошем. Знакомьтесь, Landfall. Даже если вы ничего о них не знаете, вы 100% слышали об их играх, которые не раз были на хайпе, но начнем мы, пожалуй, с истории. Два школьника Филипп и Вильгельм в 2014 году разрабатывают игру Air Brawl, которая была внезапно номинирована на премию Игра года в Швеции. Филя попраздновал да забыл, но Геша понял, что у него настоящий талант, поэтому он забивает на колледж и начинает заниматься геймдевом. Спустя год Вильгельм основывает студию Landfall Games, выпускает в Steam Air Brawl, и в команду опять возвращается Филипп, захватив с собой Петтера. И уже эти три мушкетера начинают свой путь в разработке игр, о которых мы сейчас и поговорим. Помните ту всеми любимую миссию летной школы из Сан-Андреас? А тут на этом вся игра построена. Точно такое же прекрасное управление и точно так же все удобно и понятно. Суть игры – сражаться на самолетиках и на различных картах с другими игроками. Проблема в том, что других игроков практически нет. В пик онлайн в игре человек 5, да и то это благодаря тому, что она бесплатна. Но не волнуйтесь, если онлайн никого нет, то вы можете поиграть с ботами. Проблема только в том, что в играх до сих пор не научились делать искусственный интеллект для ботов. Они либо вообще никакого сопротивления игроку не оказывают, либо жестко читерят без зазрения совести. Угадайте, какой вариант в игре? Да где он? Да я крутился, вертелся туда-сюда, тебя не было нигде. Чувак, как ты мне с одной точки-то убил? Да я только заспавнился, хрен ли ты мне в спину стреляешь? В целом, если найти людей и привыкнуть к управлению, то можно повеселиться первые полчасика, но по сути это не такой уж и важный для Landfall проект, в отличие от следующей игры. Ваниль подумал, что им нужен какой-нибудь толчок, дабы на начале своего пути хорошенько так завируситься, поэтому он решил залить прототип игры на Greenlight в надежде, что их заметит какой-нибудь богатенький издатель. Богатенький издатель, который берет с Greenlight молодые амбициозные студии под свой контроль. Да, вы наверняка догадались, это конечно же Tiny Build. И под их крылом в конце 2015 года выходит Cluster Truck. Игра, где тебе надо прыгать и протискиваться между грузовиков словно Ван Дамм, чтобы пройти до финиша. Тут уже четко видно, в каком направлении будут двигаться Landfall. А именно... Бум, трах, бабах, взрывы взрывают, лазеры режут, грузовики летают. Что? Дьявольский снеговик, дьявольская тыква, дьявольский дьявол, что происходит? Проще говоря, куча смеха, веселья и угара. Именно эти три вещи и будут основой для всех последующих игр Landfall. К слову, в 2016-м разрабы впервые сделали первоапрельское обновление, где добавили новый режим Super Truck. Да, это коллаборация с Superhot, где время точно так же замедляется, когда ты не двигаешься. Впоследствии неожиданные релизы на 1 апреля стали важной традицией студии, а День дураков среди разрабов стал называться День Landfall'ов. И хоть над Cluster Truck работали всего 3 человека, не считая композитора, игра стала нереально разнообразной. Куча уровней, куча биомов, куча способностей, и именно эта игра и положила начало в долгом пути Landfall'ов. Не вижу смысла прям четко идти по хронологии игр, так как сами эти игры разрабатывались без какого-либо определенного порядка. Тот же Cluster Truck был в разработке еще до полного релиза Air Brawl, а эта игра вышла где-то между ними. Коротко о ней. Вы с друзьями выбираете способности, которыми потом будете мочить друг друга на разнообразных картах. Видно, что игра была просто экспериментом, так сказать, пробой пера, дабы в будущем создавать более качественные проекты, такие как... Тематика сражения палок-огуречков стара как флеш, так как много таланта для рисования стикменов иметь не нужно. На ютубе есть тысячи подобных видео, а кто-то даже умудряется целые сериалы на этом строить, которые даже без проблем могли бы выйти на каком-нибудь Netflix. И Landfall решили взять эту концепцию для своей новой игры. Так же, как и в Square Brawl, тут можно играть до 4 человек. Орудий тут просто тьма тьмущая, палочки, тычинки, пестики, гранатометы, пулеметы, черные дыры, есть морозные, есть огненные, есть плазменные, есть змеиные, мать вашу! Воображение — это то, что у Landfall всегда было в избытке, а с очень удобным конструктором карты градус веселья повышался в разы. И Landfall очень нравится такая тематика боев, потому появление следующей игры в подобном жанре было предрешено заранее. Если честно, игра говно.
Не поймите меня неправильно, я сам наиграл в эту игру за сотни часов. Я сейчас говорю именно про обычную версию. По сути, это Square Brawl на максималках. У нас в игре есть стандартное оружие, но после каждого раунда мы можем выбирать карточки способностей, чтобы превратить нашу пуколку в самонаводящуюся снайперку или кислотный гранатомет. Но проблема в том, что в игре этого контента очень мало. Мало карточек, мало уровней, а играть можно почему-то только вдвоем. Но все эти проблемы исправляют моды. Скажу сейчас непопулярное мнение, но лично я не особо люблю моды. Ведь зачем тебе скачивать кучу непонятных и зачастую поломанных пользовательских аддонов, когда ванильная версия игры и так дает тебе кучу контента? Но это, пожалуй, другой случай. Тут наоборот, с модами игра становится полноценной. Карточек сколько хочешь, друзей сколько хочешь, скачивай карты или делай свои собственные сколько хочешь. И разрабы даже в этом плане выделились. Случилась вот какая история. После того, как у игры не было патчей примерно, 3 года, разрабы внезапно выпустили крупное обновление, в котором добавили достижения, локализацию и много чего еще. Но из-за этого сотни модов, что накопили за эти 3 года, полетели коту под хвост. Но что бы сказала любая игровая компания в этой ситуации? В этой ситуации мы просто здесь наши полномочия и все. Но Landfall нет. Они выясняют лично у мододелов, как продвигается их работа над исправлением ошибок, и в Steam оставляют ссылку на Discord сервер мододелов, чтобы как можно больше людей могли сообщать о багах, которые бы модеры исправляли. Понимаете, это не эгоистичная Nintendo, которая просто срет на своих игроков не краснее. Landfall — это люди, создающие игры для людей, и делают все, чтобы играть им было максимально комфортно и весело, что отлично показывает следующая игра из нашего списка. Уверен, почти все вы знаете, что это реально легендарнейшая игра в жанре симуляторов битв. Ведь по сути она и популяризировала этот жанр в Индии. Вы ставите свою армию против армии противника, и они весело месятся друг с другом. Но прежде чем разбирать релиз, сначала быстренько пройдемся по ее истории. Абсолютно каждый игрок обожает играться с физикой в видеоиграх, и Landfall не исключение. 22 марта 2016 года на их YouTube канале показывают, как они экспериментируют с красными и синими кубами, воюющими друг с другом. Позже, в конце мая, они выпускают небольшое видео, где они издеваются над красными болванчиками, демонстрируя физику их рэгдоллов. Берем одно, берем другое, и вы уже догадываетесь, во что это выльется через пару месяцев, когда выйдет пре-альфа Тапса. И она почти сразу же становится популярной, ведь у нее было все, что нужно для этого: драки, баги и угар. Затем шел период экспериментов. Каждый месяц выходили новые и новые версии, и разрабы не стеснялись показывать свои безумные идеи, которые они воплощали. Бомж, супербомж, темный бомж, каратист-эксбиционист, пушка, стреляющий рингом, мужик с рущей курицей, мужик с рущей мужиками с рущей курицами. Зачем гадать, кто победит на выборах, Трамп или Хиллари, если можно прямо сейчас столкнуть целую армию их клонов лицом к лицу? В игру добавляли все самое веселое, а что не было веселым, они делали веселым. Но потом, после выпуска закрытой альфы, идут долгих 3 года затишья. Почти. Landfall никуда не пропали, а очень даже активно выкладывали видеоклипы разработки Тапса на своем YouTube канале. А конкретно они полностью перерабатывали систему анимации, которую разработчики разделяют на 3 версии. 1.0 это как юниты себя вели в альфах, 3.0 как они ведут себя в полной версии игры, а 2.0 это уже интересно. Проблема первой версии была в ее плавности. Юниты были медленными, словно плыли по земле, и по-настоящему падали они лишь когда хпшка кончалась. Поэтому в новой версии они быстрые и постоянно падают. У них словно не было веса, и потому они не чувствовались как препятствие, в отличие от камеры игрока. Но несмотря на хороший потенциал, разрабы решили снова переработать систему анимации, которая вскоре приобрела тот вид, который она получила на релизе. Но перед разбором полной версии я разберу сначала то, что Тапс породила. Во время работы над Тапсом разрабы на 1 апреля решили выпустить шуточную игру Tabs. Игра представляла собой выживание в постапокалипсисе, и в целом это была неплохая развлекуха на разок-другой, со всякими пушками и разнообразными зелеными тварями, которые иногда навеивают такой жути, что ты забываешь, что играешь в первоапрельскую игру-пародию. Когда в тумане, вдалеке, ты видишь, как ходят эти твари, невольно по коже пробегают мурашки.
пародией на DayZ, так и на фоне популярности PUBG разрабы решили сделать свой TABG. А для этого у них по сути уже и игра готова. Пушки есть, обширная карта есть, осталось убрать зомби, добавить людей, и игра считай готова. И в целом игра ничем особо не выделялась и была обычной пародией на PUBG, которых на тот момент было довольно немало. Но разрабы и на этом не остановились. В 2021 году, в Landfall день, разрабы выпустили не просто обновление, они буквально вдохнули в игру новую жизнь. Мало того, что она стала бесплатной, в ней появилась новая громадная карта, новый транспорт, новые сумасшедшие пушки, новые костюмы, новые гранаты, новые приспособления для оружия, новые способности и паркур! Landfall выпустили целый музыкальный клип под русский хардбас. Дело в том, что раньше в TABG при нажатии на определенную кнопку можно было запустить кусок из песни «Три полоски». Но, понятное дело, никто им права на это не давал, поэтому разрабы решили заменить «Три полоски» на свои бетон и доски. Честно говоря, с уважением ко всем фанатам PUBG, но TABG куда разнообразнее, чем PUBG. Да и читеров в этой игре практически нет, ну, кроме китайцев. Китайцы сами по себе с рождения читеры. Но, так или иначе, TABG все-таки не главный продукт Landfall, а о том, который можно считать главным, мы сейчас и поговорим. Это, можно сказать, абсолютно новая игра, так как по сути общее у нее с альфами лишь цвета юнитов. Эта игра стала эталонной, ведь она полностью описывает всю суть студии Landfall. Угар, угар и еще раз угар. Абсолютно каждая вещь, добавленная сюда, создана ради угара. Изначально в игре было всего 5 фракций, но с каждым новым обновлением игра все больше преображалась. Буквально каждое появление новой фракции было для игры легендарным событием. Обновление династии легендарно, потому что добавило целых 9 секретных юнитов разом. Обновление Ренессанса легендарно, потому что добавило первое огнестрельное оружие. Пиратское обновление легендарно, потому что это единственная фракция, где почти у каждого юнита есть огнестрел. Сейчас посмотрел свой сценарий и такой... Как бы у Пиролеты Коваров нету огнестрела, у Бомбардира нету огнестрела, пушка тоже, ну так себе огнестрел. Про секретки я вообще молчу. И получается, соврал. При хэллоуинском обновлении появились фичи трансформации и новый тип юнитов. Обновление Дикого Запада пришлось ждать больше полугода, а в итоге это стало самым забагованным обновлением за всю историю Тапса. Обновление Legacy вернуло ту самую карту и персонажей из старых альф, но добавление фракций добра и зла в принципе вывело игру в релиз. В игре контент практически неисчерпаем, ведь в ней можно самому создать кучу различных юнитов и кучу различных карт. К последнему Landfall подошли с особым креативом. Да у них ко всему такой подход. Особенно к багам. В то время как в других играх люди жалуются на баги, а разрабы послушно их исправляют, Landfall выпускает к игре DLC с багами. Где вы хоть раз подобное видели? 150 юнитов, свыше 200 уровней, более 1000 аксессуаров, встроенный воркшоп, мультиплеер. В этой игре есть все, что нужно, а чего нет, ты можешь создать сам. И в конце концов, спустя 8 лет разработки, в январе прошлого года вышло последнее обновление, добавляющее долгожданное неоновое оружие, которое появилось в альфе еще в 2016 году. Про эту игру можно говорить бесконечно, от различных механик, как вышедших, так и нет, до прекраснейших трейлеров, которые благодаря приему безумной классической музыки абсолютно полностью описывают всю суть игры. Но у Landfall есть еще парочка игр, о которых хотелось бы рассказать. Ну как парочка? 23, если быть точным. Landfall архивы — это не игра. Это целый комплект игр, которые разрабы создавали в течение 6 лет, но до полной реализации так и не дошли. Тут есть и шутеры, и хорроры-шутеры, и песочницы, и PvP, и что-то типа настолок. Есть Rounds 3D, есть Stabs 2017 года, есть Worms за 5 копеек, есть и просто игры, созданные для расслабона, и это все бесплатно. Landfall очень щедрая команда разработчиков. Пока большинство компаний думают, как бы им подзаработать, да чтоб побольше, Landfall довольно часто делают скидки на свои игры и не скупятся раздавать их бесплатно, а с 22 года это стало почти традицией, что можно показать на примере Nightfall. Хочется процитировать слова одного из пользователей Steam. Игра мертва.
Во всяком случае, она была таковой долгое время, пока разработчики не решили сделать ее бесплатной. Сама игра — это Battle Royale, перемещенный в средневековый сеттинг. Но по сути, кроме забавных анимаций, дрифта на коне и новой для лэндфолов визуальной стилистики, игра ничем не примечательна и уступает даже тому же табгу. И даже низкая цена и бесплатная раздача в первый день не помогли игре стать популярной, в отличие от следующего проекта. Как в конце 23 года на ютубе стрельнули видео по Lethal Company, так и в начале апреля Content Warning стала нереально популярной. И эти игры нельзя не сравнивать, потому что Landfall, как обычно, взяли популярную игру и переделали ее на свой лад. Но такого резкого взлета их игры у них не было никогда. 6 миллионов добавлений игры в свою библиотеку за 24 часа. Такого даже у Тапса не было за все его годы существования. И это еще раз наглядно показывает, что люди обожают неподдельный угар, хотя это по идее хоррор. Уровень смертности тут, конечно, не такой высокий, как в ЛК, но из-за ее рандомности и, как всегда, безумной физики, она становится просто лучшей игрой на вечер с друзьями. А про шедевральнейшую механику записей с видеокамеры я и говорить даже не буду. Надо бы как-то не умереть. Надо бы как-то убежать. Закрой. Что за хрень? Мы только пришли. Классный контент. Очень. Я обосрался. Раз, два, три. Идея этой игры зародилась наверняка после разработки Табга, так как там была вот такая мини-игра, где для возрождения нужно маневрировать между препятствиями. И первое упоминание об этой игре было аж летом 22 года, и с тех пор иногда выходили различные видео на ютубе лэндфолов, показывающие основной геймплей. А геймплей прост. Вы бегаете по различным мирам с процедурной генерацией, уклоняясь от скалы, лазеров, кактусов и тому прочее. Проще говоря, Subway Surfers на максималках. И скажу честно, мне уже удалось поиграть в эту игру, но по понятным причинам говорить о том, что там есть, я не могу. Скажу лишь свои опасения. Это не чувствуется как игра от лэндфолов. Игра от лэндфолов — это взрывы, угар, разнообразие, куча рандома, а тут мы бежим, бегаем, быстро ходим, ускоряемся, ну вы поняли, короче. Идеальная игра для СДВГшников в ТикТоке. Хотелось бы, чтобы при выходе игры у нее было куда больше разнообразия помимо разных биомов, чтобы улучшения давали не просто 10% к скорости, а как в кластер-траке, чтобы способности кардинально меняли геймплей, чтобы можно было как в Спайдермене в воздухе делать трюки и получать за это очки, чтоб скины на персонажей были не раз, два, три, а как в Табге, чтоб куча всякого было. Ведь если этого всего не будет, если игрок сразу не поймет, ради чего он играет, то это, к сожалению, будет рефанд. Блин, я хотел сделать небольшой мини-обзор, и получилось опять видео на 20 минут. Какой вывод я хочу донести? Многие игры, которые пытаются развеселить людей, делают это намеренно и в какой-то степени даже насильно. Но лэндфолы не пытаются делать игры веселыми. У них это получается само по себе. Но хоть я и весь ролик хвалил разрабов, все же нельзя не признать и их минусы. Например, у них не очень хорошие программисты. У Content Warning около 2 недель были проблемы с серверами, а Тапса не перестали обновлять просто потому, что им уже стало тяжело разбираться в собственном коде, и добавление даже незначительной вещи приводило к куче ошибок. К примеру, разрабы хотели добавить в игру героя юнита. Это как обычно управление болванчиком, но управление более стабильно, как в Табге, и различных возможностей для маневров больше. Но из-за кучи возникающих ошибок лэндфолам пришлось отказаться от этой очень крутой механики. Но это все равно не отменяет того факта, что Landfall — одна из немногих студий разработчиков, регулярно выпускающих
уникальные игры, которые становятся все лучше и лучше. Не всегда, конечно, получается успешно, но все же разработчики точно знают, чего желают игроки. Они, в отличие от большинства разработчиков, выпускают не просто бессмысленные шуточные трейлеры или какие-нибудь скринсейверы. Они каждый год стараются удивить. Поэтому в следующий раз, когда вы увидите на календаре 1 апреля, зайдите на канал Landfall. Там наверняка вышло что-то поистине крутое. Также существуют и другие независимые разработчики, которые создают прекраснейшие игры, о которых я также хотел бы поговорить. Но об этом как-нибудь в другой раз. Которая была внезапно номинирована на игру премию года. Ой, блин. Что? Два школьника, Филипп и Вильгельм в 2014... Есть морозные, есть огненные, есть плазменные, змеиные, вать Машу. Выпустили крупное обновление, в котором добавили достижения... Заткнись! Обновление Ренессанса легендарно, потому что добавило первоапрельское оружие... Первоапрельское оружие, это как? Независимые разработчики, которые создают прекраснейшие игры. Игра мертва.